Э -э вот еще Дани, кстати, рассказывает за супердиффузионную мембрану нашу, пятислойная, э 245 грамм. Э -э смотри, понимаешь, она, во-первых, э -э недорогая, но я не буду на камеру говорить, потому что сколько она стоит, потому что для всех разные условия. Но в чем прикол, ребята, что она не намного дороже, чем э -э -э самая простая, чем там Stroll, то есть, но там ты покупаешь дополнительно скотч да. Ладно, чтобы а здесь скотч не нужен, а здесь скотч не нужен, то есть ты экономишь на. Это. За счет того, что снизу еще идет тоже. Да, с двух сторон, то есть за нахлёст, угу. Я вижу. И наверное, довольно таки липкая часть. Да. И он на битумной основе. Ты когда забиваешь там либо гвоздь, либо степлер, он за счет вот этой вот битумной основы он обволакивает гвоздь. Он, ну прибивать я... же его тоже надо, чтобы он не улетел, крыши. Да, ты это прибиваешь, но я имею в виду, что в обычной пленочной ты пробил и сделал отверстие в этой гидробарьере. Да. А здесь за счет того, что внутри идет вот видишь полоски битумные, угу. то она обволакивает этот гвоздь в и... любом месте. Получается. В любом месте. Ага. Вот да. Это очень интересно, 245 грамм. Она э, в основном ее использует под э, керамику, под фальц ну, по дорогие как бы клоны. Ну, понятно. Вот, э, ну, наверное, смысла нету, там проще, блядь, э, вообще ничего не делать. И, кстати, ну, даже, в принципе, если вы берете там, пускай даже шифер, если ты берешь, забиваешь предварительно эту, то у тебя, если шифер там лопнул где-то, либо через год, то тебе вот это не даст, ну, в воде, Я понял, понял. Мы, кстати, пробовали, помнишь, в аквариум набирали, она воду вообще не пропускает. Еще того, что здесь 5 слоев, Короче, 50 гривен квадратный метр, вы понимали, и даже под шифер скелете и неубиваемое что-то немецкое, супер дифузионное Есть на складе в наличии. Константин Мирогрупп, эти, кстати, два рулона, знаешь, mm -hmm. да, что дает? Mm -hmm. На Анжелику. Уже заказали, короче, сейчас отвезуем.